Всем привет, с вами Никит Кро. Сегодня я вам покажу, как построить стиральную машину в Майнкрафте. Очень легкий. Вам покажу это, как помните, мой холодильник. Я строю в прошлой серии. Давайте его разломаем. Пусть уже его не будет. Подумаешь, так, нам понадобится, чтобы сделать стиральную машинку, котел. Рамка понадобится. Так. Люк понадобится еще. Рычаг понадобится. Еще понадобится, как его там, не помню. Сейчас. Так, ну пока это все, что нужно. Так, сейчас поставим, я вспомню. Прогинаемся, рамки. Вот так вот надо прогнуться и вот так вот рамки поставить по бокам. Тут надо, чтобы была обязательно стена, где вы строите. Например, из любого давайте блока. Хоть такого, блин. Так, строим. Давайте такой крипер стена. Вот. Так. Теперь ставим посередине окошка. Нам понадобится еще поставить люк, рычаг. И вот тут еще нам понадобится взять красную глину и зеленую глину. Красную сюда, зеленую вот сюда. Вот так. Такая у нас, друзья, вот машинка. Кому понравилось, давайте жмем лайк. Подписываемся на мой канал. А с вами был Никит Кро. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем удачи и пока.